Однажды на Луне родился необычный малыш. Я родился. И случилось так, что он попал на Землю, где нашел много новых друзей. Привет. А вот что произошло дальше, мы с вами сейчас и узнаем. Сластена. Сейчас попьешь чаю, и тогда можно будет идти гулять. Здравствуйте, Лунтик, ты скоро? Кузя, садись с нами пить чай. Спасибо, я не хочу. Нас пчеленок с Милой ждут. Уже бегу. Подождите, попробуйте с чаем. Эти конфеты мне прислала сестра из соседнего леса. Вкусно. Ух ты! Вкусно! Я полетела. Меня Шершуля заждался. Мы вернемся вечером. Хорошо, бабуля! Лунтик, пирожки в корзинке на печке. А можно еще конфеток? Только чуть-чуть. Много конфет есть нельзя. Они очень сладкие. Могут заболеть зубы. До свидания. До свидания. Какие вкусные конфеты. Раньше ничего подобного не ел. Кузя, пойдем. У тебя зубы заболят. Не заболят. Кузя, пойдем. Нас пчеленок с Милой ждут. Ты же сам сказал. Лунтик, давай еще по конфетке. Нет, пойдем. Лунтик, ну пожалуйста, давай вернемся. Много конфет есть нельзя. Всего лишь одну конфеточку. Правда, последнюю. Тогда давай Миле с пчеленком возьмем. Да, Милу с пчеленком нужно угостить. А ты правда не будешь? Нет, конечно не буду. Я не хочу конфет. Кузя, стой, я сам возьму. Ты же обещал. Кузя, как тебе не стыдно? Ты же обещал больше не есть конфет. Баба Капа говорила, что нельзя много сладкого. Будут зубы болеть. Сколько можно вас ждать? Что вы делаете? Нужно отвлечь Кузю от конфет. Я знаю, как это сделать. Кузя, а давай полетаем? Отпустите меня! Я не хочу летать! Это не страшно. Тебе понравится. Я не боюсь. Я просто не хочу. А теперь кульбиты. Отпустите меня! Отпустите! Я не буду с вами летать! Отпустите меня! Отпустите! Не хочешь и не надо. Где конфеты? Я спрятал их. Я ведь много не буду, только одну и все. Я не хочу, чтобы у тебя болели зубы. Пойдем прыгать на батуте. А давайте вместе спрыгнем. Хорошо. Ладно. Раз, два, три. Так, ну показывай свой зуб. Хорошо, что Корней Корнеич умеет лечить зубы. Да. А то пришлось бы вырывать, и остался бы Кузя без зубов. Бедный Кузя. Кузя до сих пор любит сладкое, но теперь знает, что много конфет есть вредно.